Привет! Участвуй в нашей новой увлекательной игре, которая продлится 6 недель или 42 дня. Каждый день — это новый игровой раунд. Делай ставки поинта на одну из 3 карточек и узнай, какая из них окажется ближе к цели. Победив, ты получишь ноткоины и внутриигровые токены. Даже если не угадаешь, получишь внутренние токены. Переходи по ссылке в шапке профиля или в комментариях и начни играть прямо сейчас. Подписывайся на наш канал, чтобы не пропустить ни одного раунда и получить эксклюзивные советы по увеличению своих выигрышей. Наши видео помогут тебе стать настоящим экспертом в игре и максимально использовать свои шансы на победу. Жми на ссылку и начни выигрывать уже сегодня.